и людей и технику и так далее снаряжены опасными веществами взрывчатыми и при неосторожном обращении могут сработать и привести к увечьям или к смерти к летальным исходам Существует целый ряд мер безопасности написанных как говорили в старину кровью это в первую очередь личные средства защиты бронежилет который на мне и защитная каска потом Каждый человек, который идет в зону обнаружения взрывоопасных предметов, должен знать, куда он идет, должен знать характеристики этих боеприпасов, способ действия их, от чего они могут сработать, как с ними можно обращаться, как нельзя, и как их предстоит в дальнейшем уничтожать. То ли на месте, если они не подлежат переноске, то ли вывозить на безопасное удаление от населенных пунктов, остальных коммуникаций и уничтожать уже в на подрывных площадках. Вот в этом месте приблизительно сколько боеприпасов находится? По предварительным оценкам э, на этом участке э, находится около 200 боеприпасов. А они опасны? Здесь присутствуют, как вы видели уже на предыдущей точке, и минометные мины, и артиллерийские снаряды и гранаты противопехотные. Нельзя говорить менее опасен, более опасен. Они все снаряжены взрывчаткой, все носят разрушающие действия. Даже самый маленький снаряд, который э, может разорваться, может привести к летальному исходу. Москалюк Александр, начальник группы пиротехнических работ. ГТУ МЧС в Днепропетровской области. Поехали. Это значит что? Это значит, что в земле находится какой-нибудь феросплав или металлический предмет. То есть степень его опасности можно определить только с помощью лопаты и щупа. То есть ну, непосредственно снять слой земли. Сколько вам за вот вашу практику работы удалось таких всяких металлических предметов найти в земле? Ну, я работаю на данной должности стою с 2006 года. Ну, я не подсчитывал. Примерное количество, если брать. Большие арсеналы, таких как Новобогдановка, это где-то порядка 25 тысяч. Что мы здесь ищем вот этим аппаратом? Непосредственно по данной заявке мы ищем боеприпасы Великой Отечественной войны. То есть, ну, калибр согласно. То есть, вам определили какой-то участок, да, где Да. То есть, ну, работаем мы в составе группы. То есть, непосредственно я работаю с прибором. Нахожу. Нахожу место, там, где идет определенный звук. А мой коллега... Уже непосредственно занимается раскопками. Ваш коллега нам сказал...